Всем привет, с вами Андрей Сибирь. Короче, хочу поделиться опытом, как перевозить поликарбонат, как у меня это случилось. Вот делаю душевую, показываю вам, как ее делать. Буду обшивать стенки поликарбонатом. Короче, ну что, завернут вам трубку такую и обклеют скотчем край поликарбоната. Положите на багажник, допустим. При перевозке на багажнике что соблюдать, какие меры предосторожности, как у меня случилось. И, в общем, перевозил, вот просто две веревки натягивал и закрепил, да, поликарбонат. Но при перевозке еду, слышу, что хлопок какой-то. Бух, думаю, ё-моё. Не могу понять, что произошло, там веревка порвалась или что. По итогу понимаю, что... Вернее, не понимаю, останавливаюсь и вижу, что лист внутренний, диаметр, который закручен, вот здесь вот кончается он, его просто ветром берет и заламывает туда, вовнутрь. Ну, то есть, между листов начинает дуть, и край листа просто берет и бух, и ломает его вовнутрь. Что я сделал в дороге, был, слава богу, с собой скотч, и я взял так вот по краю, отклеил весь контур вот этой вот стороны, в которую движется машина, отклеил скотчем, вот так вот закрепил края. Видео для тех, кто будет на крыше вот перевозить, сами приклеиваете вот так, либо вообще там какой-нибудь тряпкой завешиваете, и, ну, это дуло, это полностью как-то изолируйте, чтобы лист не ломало внутри. И тоже этим продавцам, которые помогали мне и вам, будут помогать, но не говорят о правилах перевозки, что может быть такое случится. Они, ну вот, только вот, пожалуйста, посильнее затяните и доедете. Далеко ехать? Я говорю, далеко, 30 километров. Нормально, доедете. Отъехал буквально 500 метров. Хлоп, и сломался лист. Как сломался? Сейчас покажу. Какие повреждения. Не шибкие повреждения, но неприятно все равно. Секундочку. Вот, смотрим, где этот. Вот получается повреждения вот такого характера. Вот лист берет, и раз пошла полоса залома, и туда, и вот там вот так вот. Отогнуло вот этот край. Вот этот край, кто не понял, в него просто воздух, ну, край не был заклеен скотчем, вот так вот по периметру. Его взяло вот так просто туда, шух, и сломало вовнутрь. Будет, короче, такие вот неприятные заломы будут при установке потом. Некрасиво. Короче, просите продавцов, чтобы они вам, если вы на крыше будете перевозить, чтобы они вам изолировали вот этот вот обод. Тоже скотчем заклеивали. Ну что, смотрите, потом как будем продолжать обшивать нашу душевую. У нас ниндзя какой-то ходит по огороду, белорусский ниндзя. Ну ладно, всем удачи. Надеюсь, с вами не произойдет при перевозке, как у меня, потому что вы знаете секрет перевозки поликарбоната на крыше. Всем пока.